Пушкин наше все, тут спора нету. Но когда сложилась жизнь не так, мы читаем русского поэта, что спустился с палубы в кабак. К женщине письмом он больше века будоражит сердце вновь и вновь. Знал он жизнь простого человека и стихи писал нам про любовь. Пусть он пил, ругался и скандалил, грешен был не больше, чем любой. Первый Русь крестьянскую прославил и бежал на обгонки с судьбой. Растрепались кудри золотые, солнцем в скирдах сена на полях. Строчки, как колосья налитые, край родной представили в стихах. Радости без грусти не бывает, душу рвут стихи тебе и мне. Каждый мать свою из нас узнает в той старушке, в ветхом шушуне. Будем петь про клён опавшей песни, плакать о собаке и щенках, будто жизнь прожил он с нами вместе и искал спасения в стихах. В маленькой деревне в день осенний слава к ней придет через года. Был рожден поэт Сергей Есенин, чтоб взлететь над миром навсегда.